Ты далеко сегодня от меня и пишешь о любви своей бездонной и о тоске разлучницы бессонной. Точь в точь все то же, что пишу и я. Ах, как мы часто слышим разговоры, что без разлуки счастье не сберечь. Не будь разлук, так не было б и встреч, а были б только споры да раздоры. Конечно, это мудро может статься. И все-таки, не знаю почему, мне хочется наперекор всему сказать тебе: давай не разлучаться. Я думаю, что ты меня поймешь. К плечу плечо, и ни тоски, ни стужи. А если и поссоримся, ну что ж, разлука все равно намного хуже.